Здравствуйте. На телеканале «Новый век» программа «Вызов 112» в студии Алия Хайрудинова. И сегодня мы расскажем, какое наказание избрал суд мужчине, буйно требовавшему закрыть магазин для взрослых. Я тебя изнасилую, я тебя убью, сожгу и буду смотреть, как ты горишь. Я убегал от нее, чтобы не ударить ее. Покажем последствия аварии на улице Чистопольская. Он думал, машина далеко успеет, не успел. Пострадали 2 человека. А также огромный пласт льда рухнул на машину с крыши одного из домов на улице Короленко в Казани. Пока мы сейчас здесь, сколько людей приехало. Это все на голову могло упасть. Это и не только прямо сейчас. На 5 суток за решетку отправил авиастроительный районный суд 38-летнего Руслана Хайрудинова. 9 марта он ворвался в интим-магазин на Беломорской, угрожал продавщице расправы. Возомнив себя хозяином дома, он пытался приказать свернуть точку и перестать продавать товары для взрослых на его территории. Однако его территории в доме не было, жилье он снимал. На видео видно, как вы агрессивно себя ведете, дверь бьете. Она потому что побежала на меня. Вы видите же там на видео, что женщина бежит на меня. Если я ударю женщину, я не прав. Я убегал от нее, чтобы не ударить ее. В суде обвиняемый заявил, он защищался, на продавца не нападал. Наоборот, эта девушка вела себя агрессивно. Но, судя по видеозаписи с камер наблюдения из магазина, активно возмущался именно он. Вы зачем пошли на такой шаг? Женщина, уйдите, пожалуйста. Из-за религиозных убеждений. А почему не в алкомаркет? Я еще до него не дошел. По его мнению, подобные магазины с товарами для взрослых работать не должны, и он решил по-своему прикрыть лавочку. Зашел и сказал, чтобы в течение 3 дней они сворачивали свою деятельность. Пришел, сказал то, что он хозяин данного дома, нашего, Беломорской 6, что он не разрешает здесь открывать данную деятельность. Когда 2-й раз уже пришел, то есть он прям вот жестко жестикулировал, и говорил, вот... Я тебя изнасилую, я тебя убью, сожгу и буду смотреть, как ты горишь. И он с такой силой ее барабанил, и вот этот колокольчик весь сорвал, в сотрудницу получается кинул. Женщины испугались. Директор магазина раздала своим сотрудникам перцовые баллончики. И сейчас они работают, закрыв дверь и вывесив табличку, что магазин открыт, но для входа нужно им позвонить. В этот день испугались и жители дома. В чате с жильцами все жильцы были напуганы, потому что он же здесь бил стекла, которые полетели вниз на людей. Вот полиция приезжала. Чтобы задержать мужчину, пришлось вламывать дверь квартиры. Его доставили в отдел полиции. Но оттуда он ушел и вскоре был задержан. В отношении 38-летнего мужчины составлен административный материал по части 1 статьи 20.1 Кодекса о административных правонарушениях Российской Федерации «Мелкое хулиганство». Сегодня утром его доставили в суд для определения наказания. Вину свою мужчина не признает. Женщина не может судить мужчину моим религиозным убеждениям. Но свой вердикт судья все же вынес. За решеткой под административным арестом задержанный проведет 5 суток. Вопрос о возбуждении уголовного дела за угрозы пока не стоит. Нафиса Минязова, Наиль Абдуллин, Вызов 112. 2 человека пострадали сегодня днем в результате аварии на пересечении улиц Чистопольская и Мусина в Казани. По рассказам очевидцев, водитель автомобиля Hyundai Creta, поворачивая направо, не уступил дорогу Ладе 7-й модели. Ну, у него что-то рука, что ли, немножко, не знаю. У меня что-то под ребрами немножко болит. Сразу после аварии очевидцы вызвали медиков. Водителя отечественного автомобиля госпитализировали с различными травмами. Водитель иномарки отказался ехать в больницу. О том, как именно произошло столкновение, рассказал брат водителя «Лады». Hyundai Creta должен был пропустить, он сам тоже говорит. Он разворачивался, а там все на зеленый ехали. Он думал, машина далеко успеет, не успел. Эту версию не отрицает и водитель иномарки. Стаж вождения у него больше 20 лет, и попасть в такую ситуацию он не ожидал. По его словам, он ехал по улице Чистопольская в сторону Декабристов. Хотел повернуть налево на улицу Мусина. Думал, что успеет перед едущей навстречу «Ладой», но ошибся. Ну, по идее-то я виноват. Я должен был убедиться, но он тоже летел на большой скорости, там ограничение, насколько я знаю, 40. Превысил ли водитель «Лады» скорость и будет ли он за это отвечать, решат уже на разборе в ГИБДД. А за аварию ответственность, вероятнее всего, понесет водитель иномарки. Лина Зинатульна, Нафиса Минязова, Наиль Абдуллин, Вызов 112. Минувшим вечером у подъезда одного из домов на улице Чуйкова вспыхнула гора мусора. До приезда пожарных очевидцы сами боролись с огнем. Рядом с эпицентром возгорания стоял Volkswagen Polo. И люди боялись, что огонь может перекинуться на иномарку. Усилия оказались не бесполезными. Автомобиль удалось отстоять. Окончательно справились с огнем приехавшие пожарные.
Вон же ребята приехали, хлоп, чик-чик-чик-чик-чик, хоп, свернуть сверху. Причиной произошедшего жители подъезда называют желание сэкономить кого-то из соседей. В доме стали делать ремонт, а весь строительный мусор, мебель и предметы быта свалили в кучу у подъезда, вместо того, чтобы вывезти. По закону должны вывозить те, кто делают ремонт, они должны вывозить. Кто-то просто бычок кинул, это все загорелось. Сообщение о ножевом ранении в квартире одного из домов на улице Беломорская в Казани поступило в полицию минувшей ночью. На место тут же съехались оперативные службы. Вскоре выяснилось, что медицинская помощь никому не нужна. В квартире проживал один мужчина, он был жив и здоров, никаких телесных повреждений у него не было. Вот вы капюшон мне снимите сначала, а потом я вам объясню, зачем задержали. Что вам еще сказать нужно? Давайте я вам расскажу, что... 28-летний казанец сам оказал сопротивление полиции. В отношении него составлен административный материал по статье 19.3 Кодекса об административных правонарушениях Российской Федерации. Неповиновение законному требованию сотрудника полиции. Согласно постановлению суда, ему назначено наказание в виде административного ареста 12 суток. Огромная глыба льда рухнула ночью на автомобиль с крыши одного из домов на улице Короленко в Казани. В машине в это время находился человек. Водитель такси как раз пытался разминуться со встречной машиной. Для этого он прижался к правому боку дороги, как раз ближе к дому. Когда вышел и увидел, что упало на него сверху, испытал смешанные чувства. С одной стороны, жалко автомобиль, машине всего год. С другой, хорошо, что лед упал не на людей. В ведомственное общежитие как раз возвращались его жильцы. И начали моргать машину. Я ушел сюда, сдал назад, чтобы пропустить, чтобы вот здесь развернуться. И не успел. Александр, таксист, выполнил один заказ, тут же принял другой. Но уехать от дома номер 39 по улице Короленко так и не смог. Очень сильно испугался, потому что когда внутри сидите, барабан как барабан. Шум такой сильный. Он даже не сразу понял, что произошло. А когда увидел на асфальте упавший сверху лед, то не совсем верно оценил масштаб происшествия. Думал, что немного зацепило его автомобиль сзади, но очевидцы открыли ему глаза. Смотрю, задняя бочина. Ну, думаю, ладно, ничего страшного. И убрал машину сюда. А потом два мальчишки подбегают, видимо, жильцы или что. С вами, говорю, все в порядке? Я говорю, все в порядке. Они говорят, смотрите, говорят, у вас и капот, и фара. Я говорю, все, понял. Заказ пришлось отменить и вызывать полицию. Пока ждал, понял, что этот дом – ведомственное общежитие. Кто должен убирать снег, осталось тайной. Его уверили, что управляющая компания ответственности за него не несет. Вообще у нас вот жил было. Всю жизнь, пока я здесь жила. А они говорят, что оно к ним не относится. Эти все дома относятся, а это нет. Упавшая глыба льда, по всей видимости, в длину была несколько метров и несколько сантиметров толщиной. Пока ждали полицию, внутрь общежития постоянно заходили люди. Пока мы сейчас здесь, сколько людей приехало. Это все на голову могло упасть. Какая-то женщина вышла с жильцом там, начала ругаться между собой. Оказывается, жильцы сами предупреждали. То, что здесь надо убирать, они, оказывается, не убирают. Объяснить, кто должен чистить крышу, относится ли дом к какой-либо управляющей компании, комендант общежития не захотела и спряталась изнутри, заперев дверь. Оградиться от проблем хотел бы и Александр, но не может. Эта машина – единственный источник дохода. Агрегатор не допускает до работы машины с внешними повреждениями. Да, не допускает. То есть она сейчас теперь будет стоять. Машину купили год назад, совершенно новую, кредит еще не выплатили, но полной страховки уже нет. Первый год была, как обычно. Все повреждения, обстоятельства происшествия полицейские зафиксировали, и теперь, если обслуживающая здание организация добровольно возместить ущерб и убытки за простой машины не захочет, автовладелец намерен подавать в суд. Считает, что выиграть его будет несложно. Светлана Кадырова, Константин Бушуев, вызов 112. И это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50 или на мобильный 8 98 69 112 112. Также мы доступны и в социальных сетях. Присылайте видео, снятое вами. В студии была Алия Хайрудинова. Увидимся и не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.